Так, вперед. По адресу Щерса 132 произошел пожар в квартире на седьмом этаже. Специфика пожара такого, такая, что… Комната была захламленная. А, ну, сложность пожара заключалась в том, что квартира находится на седьмом этаже, и дым от пожара поднимался на вышестоящие этажи. Пришлось эвакуировать жильцов с вышестоящих этажей. Вот. Задымление было сильное. В квартире, которая горела, да, был ребенок, вот, но они сами вышли из квартиры, пытались тушить сами. Но... По маршевой лестнице эвакуировали 6 человек с вышестоящих этажей. Личного состава задействовалось два подразделения, седьмая одним отделением и вторая одним отделением, в э -э, общей сложности 6 человек личного состава. Справились своими силами. Исполняющий обязанности начальника Корола старший прапорщик Парамонов. Александр Александрович.